Вот здесь была речка. Теперь я стою на ней. Плотина. Вот. Бобровское хозяйство. А это вот осталось от речки. Дальше еще штук 7 таких запрут. Рядом озеро, вода в озере поднимается постоянно. Очень много деревьев превращается в сухостой. Вот здесь раньше лесок был. Там раньше росла карельская ольха. Такой целый ольшинник был, уже ничего нет. Вот это все бобры. Что интересно, плотина сделана не только из сучьев веток. Там внутри камни. Он там даже обрезную доску откуда-то притащил. Видимо, выловил в озере. Заделано все очень хорошо илом с этой стороны. В принципе, протечек нет. Там у него была хатка, в этом году куда-то переехал. Ну, возможно, не все видно отсюда, возможно, еще вот за тем тростником хатка. Но ну, эту плотину мы все не сломаем.